Вітаю, я Лідія Редькович. Запрошую на телевізійний форум. Єдиний форум, на який заходять без реєстрації сьогодні. Діти живуть у вкрай насиченому інформаційному середовищі. Чи є в ньому місце для книги? І які творчі конкурси проходять для книгоманів? Тема нашого спілкування на форумі присутні Валентина Лупіцька, завідуюча сектором прогнозування та інновацій Харківської обласної бібліотеки для дітей. Світлана Загревська методист Харківської обласної бібліотеки для дітей. Школярі та молодь Харкова, Олексій Бошко, Анастасія Журавель, Олексій Горносталь. А на форумічка і на ваші повідомлення, наш адміністратор Карина. Надсилайте їх до відкритої групи ВКонтакті під назвою Форум. В зале информативным приводом для нашего спілкування стал фестиваль «Книгомания-2014». И у нас в студии куратор нашего региона Валентина Лупицка. Слухаем у вас про цей фестиваль. Это всеукраинский конкурс «Лучший читатель года». В этом году вернулось его название, которым он был назван еще, когда проводился первый раз, «Книгомания». И этот фестиваль, этот конкурс объединяет юных книголюбов всей Украины. За годы его проведения, а он проводится с 2002 года, участвовало более полумиллиона детей. Многие в а них с нашего уже... В нашем регионе участвовало около 50 тысяч. То есть ежегодно от 4 до 9 тысяч детей, это юные книголюбы со всех уголков Харьковской области, города Харькова, соревнуются и определяется лучший читатель Украины. За ли кто может взять участие у этом фестивале? До недавнего времени участвовали учащиеся шестых и седьмых классов. В этом году конкурс несколько расширился, и в этом году участвуют и восьмиклассники. Какие этапы потребно пройти, в чтобы потрапететь до финала этого фестивалю? Это конкурс, который проходит на нескольких уровнях. Стартовал он в этом году 1 февраля, и первоначально определяется лучший читатель библиотеки. Это может быть школьная библиотека, это может быть сельская библиотека или детская библиотека филиал. Два лучших читателя в прошлые годы и три лучших читателя в этом году представляют свою библиотеку уже на районном уровне. В каждом районе или городе областного подчинения определяются опять-таки лучшие читатели, три человека в этом году, которые представляют свой район или город уже на областном уровне. Традиционно в Подводятся итоги в Харьковской областной библиотеке для детей, определяют победителей жюри. Дети могут представить свое любимое произведение, и это конкурс именно творческих читателей. Читатели, которые не только читают книги, но могут рассказать об этих книгах, проявить свое творческое начало, свой потенциал. И одним из условий этого года является введение читательского дневника. Читательский дневник в прошлом году был необязателен, были творческие работы по усмотрению участников. В этом году, помимо своего решения, выбора, еще обязательно предоставить читательский дневник. На связку с у нас Карина. Если есть поведомления до нашей студии, чьи запытания, слушаем. На форум уже надошли поведомления, тоже я их зачитаю. Оксана 15 лет. Я с детства очень люблю читать. Хотела бы взять участие в фестивале книгоманія. Что для этого треба сделать? Коля, 14 лет. Я бы хотела поучаствовать в этом фестивале. Меня интересует вот что. Кто оплачивает поездку, проживание, питание? Спасибо. Спасибо. за интересный вопрос. То есть сначала проходит конкурсное состязание, и только победители конкурса, это три человека от Харьковской области, которые являются лучшими читателями Украины, то есть это не лучший читатель Харьковщины, а лучший читатель Украины, они едут уже на фестиваль, который называется «Книгомания», и он традиционно проводится во Львове оплачивали до недавнего времени организаторы этого фестиваля форум издателей форум издателей является и инициатором проведения данного фестиваля и финансовое обеспечение тоже осуществляется именно форум издателей а областные библиотеки для детей проводят конкурсные отборы, состязания, и в Харьковской области уже традиционно два раза проводился замечательный фестиваль, который называется «Кнышковый зорыпад». Внешняя звезда Еще угу. ще хотела уточ... уточнить, э, ты у нас, чем может приедната до этого фестиваля, чем может сейчас, чем братья участвуют. Фестивалю... фестивалю нет, фестиваль посещают только победители, а в конкурсе, если является учеником 6, 7 или 8 класса, можно участвовать ни пятиклассники, ни девятиклассники. По положенню не участвують. То есть, если є 15 лет, но ти учишься в восьмому класі, то ти можеш участвовать еще в номінації восьмого класса. Які ще творчі конкурси проходять у нас в нашому регіоні? Творческие конкурсы проводятся на всеукраинском уровне. Харьковская областная библиотека тоже является инициатором проведения разнообразных конкурсов. Но иногда бывает не столь уж важно определить, кто самый лучший, кто победитель. В этом случае лучше поучаствовать в фестивале, в котором ты можешь свое, свое творческое начало представить свои творческие работы. В прошлом году был замечательный конкурс всеукраинский, это когда дети сами писали книги, и сами эти книги, то есть были и художниками, и писателями, и издателями. Это конкурс книг самоделок «Детские истории о главном». И что интересно, победитель, который у нас был в конкурсе «Лучший читатель года» Расторгуева Наталья, она участвовала и во втором конкурсе, и тоже стала победителем на всеукраинском уровне. Чи интересны для вас вообще литературные конкурсы и творческие конкурсы? Чи берете вы в них участь? Ну вот, да я хотел как раз добавить. Я, конечно, уже по возрасту немножко взрослова для таких конкурсов. Но вот как раз, когда я был в седьмом классе, я принял участие в этом конкурсе «Лучший читатель». Это было немножко страшновато. Седьмой класс как-то еще где-то участвовать, куда-то ехать. Но оказалось, что вот спрашивали вопрос был, что нужно для того, чтобы участвовать для него. Я бы хотел сказать, что нужно просто уметь читать, хотеть читать, и самое главное читать что-то интересное. Потому что, как бы, простую школьную литературу ну, как бы читают все. Вот если ты заинтересован в каком-то интересном направлении и можешь это интересно представить, вот на областном уровне, на городском, я видел, что дети и пели песни, и танцевали. То есть нужно иметь какой-то талант, нужно любить читать, и интересно это представлять. Поэтому да, это интересно, и поэтому предлагают уже всем поучаствовать заличие актуальны сегодня для молодей для старшеклассников, в конкурсы ну да конечно происходят многие турниры проводятся вот мы например все троим участвовали в районном этапе турнира по праву прошли на город и ездили на всеукраинский конкурс по праву и также сейчас проводится турнир по истории где участвуют наши мальчики я прополную а еще что по... там никак да. Потому что любой доклад на турнире, вообще, ну, собственно говоря, творчество, нам не все эти, эти вот, турниры, в которых мы участвуем, а они все равно требуют определенного творчества, определенного умения говорить, умения высказывать, умения понимать, прочитано это тоже все происходит, когда мы читаем литературу. Пропоную послушать еще наших глядачей, если есть вопросы, слушаем. Алина, 16 лет. У меня очень много захоплень у том числе и чтения. Що мне может дать, чему может научить участь в литературных конкурсах загалом, так конкретно у цьому фестиваля? Костя 15 лет. Я люблю читать, прочитал за свою жизнь очень много разных книг. А на этом фестивале книголюбов, о какой литературе пойдет речь? Возможно, это будет определенный жанр или определенная страна издания. Дякую за ваши запытания и адресую фахивцам нашей студии. Слухаем ваши вопросы. Спасибо. Участник, который решил проявить свое творчество, то есть это талантливый читатель, иногда конкурс «Лучший читатель года» является стартом. То есть ребенок понимает, что это не столько турнир, сколько возможность показать свои таланты, высказать свою точку зрения, свое мнение. И я могу привести пример Кира Леонова, которая была победителем конкурса в прошлые годы, неоднократно участвовала после нашего конкурса в состязании самых умных и стала победителем и получила несколько сурков. Практически все участники которые представляли Харьков во Львове. Они достаточно успешные люди, примеры тому и сегодняшние наши участники. Все они имеют такую активную жизненную позицию. Они в основном стали студентами высших учебных заведений. Пишут стихотворение ⁇ это победительница Сатуева Мариам, которая победила прошлое она замечательная поэтеса и конкурс э, дает посыл для развития э, творческих начал самых разных. И еще было запитание, чем мое значение жанр прочитанных Нет, Нет, каждый участник сам определяет книгу, э, какого героя будет представлять, какое произведение. И не имеет значения ни место издания, ни год издания книги, никто э, написал эту книгу, украинский писатель, зарубежный писатель. То есть приветствуется абсолютно э, любое творчество и э, самое главное, интересно представить свою любимую книгу. А у каждого это своя книга. Если можно добавить, э, я как участник тоже могу подтвердить. Э, вот я когда участвовал, я выбрал себе книгу под названием ⁇ Рыба под парасолом ⁇ даже само название говорит, что будет что-то такое необычное. Все удивлялись, но как раз вот то, что книга была необычная, такая достаточно экстремальная история, как мальчик стал вдруг возрастом со своего дедушку, она как бы помогла мне как-то вот что развить себя, как-то посмотреть. И вот как раз жанр в данном случае наоборот, чем он будет интереснее, тем и интереснее будет участие в этом конкурсе. Я хотела добавить, что вообще не имеет значения, Вийдеш ти переможцем по великому рахунку, будеш ти переможцем чи не будеш переможцем, але все-таки головне, мабуть, участь, тому що ну всього-навсього три призових місця. Я мені пощастило супроводжувати дітей на книгах фестиваль книга -манія, манія до Львова. Це дуже дійсно цікаво, коли найкращі, найсильніші книголюби з усієї України збираються і для них проводяться чимало цікавих таких різноманітних заходів, але не можна так так мовити збрасу, скидати з рахунків і решту дітей, які також люблять читати, і всіляко потрібно підтримувати бажання дітей читати. В ефірі програма «Форум» і передаю слово нашому другому майданчику. Арсеній, 16 років. По яким критеріям будуть оцінюватися учасники? Що я маю знати і вміти, щоб побігти у фестивалі «Кнігоманія»? Інна, 38 років. Моєму сину від 14 років. Я з дитинства привчила його до читання. Мені б хотілося, щоб він взяв участь у фестивалі, про який ви розмовляєте, та й сама б не відмовилась. Можливо, ви знаєте, чи проводяться в Україні подібні фестивалі для дорослих? Дякую за ваші запитання. Спробуємо відповісти. Наскільки я знаю, книга Манія починалася, проводилася одновременно. во Львове фестиваль детский, и проводилась книжная выставка, книжная ярмарка, и собирались писатели, издатели, то есть первоначально и взрослые, и дети собирались вместе. Сейчас традиционно в мае собираются дети, а во Львове в сентябре проходит для взрослых. Так что можно поехать и на взрослый, и на детский. Для того, чтобы стать участником фестиваля, я уже говорила, нужно стать победителем конкурса. То есть нужно пройти все три этапа. Только в таком случае ты станешь участником книгомании для детей. Я представляла э наших участников в прошлом году во Львове. Действительно, это фантастическое, феерическое книжное действо, праздник от утра и до самого позднего вечера. Дети общаются, это и обсуждение проблемы детского чтения, это и продвижение чтения, это и дети придумывают, какие можно провести акции, какие флешмобы, то есть это все ярко, и еще разыгрываются слоны. Слон – это один из таких обязательных элементов этого фестиваля. Это и его такой символ, это и возможность участия в разных мастер-классах, и за участие в мастер-классах получают слоны разных цветов. Синий, черный, белый. И кто больше получает этих слонов, дополнительно может еще получить дополнительные призы и бонусы. Я чую по реакции, что всех сдавали, чему, чему самый слон? Ну, слон, который может привести очень много книг, на которого можно нагрузить очень много. И слонов таких ждут во всех концах Украины. Я хотіла ще поспілкувати з нашою аудиторією. Взагалі, я, я гадаю, що наші школярі і впевнена в цьому, що ми дуже багато всі читаємо, і школярі, і ми всі, тому що дуже багато інформації у нас. Але не у всіх є якби час або не всіх є захопленням саме книга. Чи є якби у вас час для читання, можна сказати, десь на дозвіллі книги? Ну, лічно у мене дійсно зараз дуже немного все таки скоро і поступлення вишучерення заведення, але при цьому, во-первых. Это само как бы подтолкнуло меня на чтение. Все-таки программа есть, заново нужно сдавать, и поэтому необходимо читать. Таким образом, оказалось, что выделить время для этого – это очень просто. Достаточно просто отсеять ненужные дела, можно там меньше играть, можно меньше там сидеть в социальных сетях, это не так трудно. И, в принципе, уделить книге время – это очень интересно. И, в принципе, там даже куда-то едешь, взял там свою книжку, почитал, где-то идешь. То есть, если захочешь, всегда найдешь. А чьи у вас в доме, в зале домашней библиотеки? Да, у меня огромная э, домашняя библиотека. И я как бы стараюсь ее периодически пополнять. Там не только фантастические книги, не только как бы исторические. Там есть много справочников, различных энциклопедий. И у меня есть младший брат, вот тоже подрастает первоклассник. И он тоже очень любит читать. В цели, какой литературой зараз захопливается молодь? Oh, какой сложный вопрос. Ну, дело в том, что сейчас особо популярна является фантастика и альтернативная история. То есть из фантастики это ну, как бы это банально не звучало, те же братья Стругацкие, еще советские астрофизики. А из альтернативной истории старт всему дал книга «Мы из будущего», по-моему, фильм. И, собственно говоря, с этого момента все, все в основном это и читают. Ну и, понятное дело, романы, особенно среди женского пола. Это различные романы по фильмам, фильмы по романам. Романы по фильмам, по фильмам и так далее. Давайте послушаем, что хочет узнать про книги наших глядачей. Мария 36 років. У меня есть 9-летняя дочь. Я хочу привлечь ее к своему увлечению, чтению. Пока что она не очень любит это дело, а если что и читает, то только сказки. Как вы думаете, какие книги ей стоит преподнести, чтобы навсегда поселить в ее душе любовь к чтению? Влада, 15 років. Я не дуже люблю читати, але мені б хотілось взяти участь у якому-небудь фестивалі, що допоміг би мені дізнатись більше про культуру, стати більш освіченою. Чи не знаєте ви, які ще подібні фестивалі проводяться в Україні? Дякую за ваші запитання. Я думаю, що ви підкажете, які фестивалі проходять в Україні, і, зокрема, в нашому регіоні. Ну, власне, я б хотіла сказати, відповісти, по-перше, тій мамі, якої донька 9-річна, і як би її, щоб її порадити читати. В першу чергу я б порадила звернути, звернутися до класиків. Якщо говорити про українських класиків, то це, звичайно, стайко», серія, чудова серія його книг, особливо зараз в такому яскравому видавництві виданні видавниць видавництва школа. Я б все-таки їх адресувала до. Ихима Чаповецкого, Дуэно Рауда. То есть это так ну, классическая детская литература, якому в 9 річному віці обязательно нужно прочитать. И я думаю, потім потом уже можно идти дальше. Хотя совсем неплохо, что дитя читает каски. А я бы посоветовала еще прийти обязательно в Харьковскую областную библиотеку для детей. Для малышей у нас замечательный младший отдел. Именно с этого отдела начинается знакомство с литературы, это настоящий сказочный мир, и если ребенок попадает вот в такую атмосферу книг, сказок, замков, героев, то есть достаточно переступить порог библиотеки, Харьковской областной библиотеки для детей, которая находится по адресу улицы Артема 43, ощутить эту атмосферу сказки и праздника, и я думаю, что каждый ребенок, и мамы, и бабушки для себя найдут интересные книги. Я хочу сказать, что у нас нет уже много часу, остается до конца. Можливо, у вас есть какие-то батькам, там детям и так далее? Ну да, ну во-первых, это из ну из того, что кроме того, что уже было названо, это что-то может быть из зарубежных, то что сейчас популярно. Тот же Гарри Поттер Роулинг, он тоже част на высоте, и при этом первые книги вот с девятилетнего возраста читать было бы вполне так себе неплохо. Да, я согласна. Вообще чтение может также начинаться с серии, есть серия «Читаем сами». Там прекрасные книги, прекрасные сказки есть также на украинском и на русском языке. Ну, я бы, наверное, добавил не что читать, а как читать. Я думаю, что это тоже очень важно. Я считаю, что нужно, во-первых, никогда не останавливаться. Если ты взял какую-то книгу, вроде как кто-то посоветовал или как-то еще, нужно всегда начать усердно. Если же она тебе не идет, возможно, там не подошел еще к, для ее прочтения, то можно и отложить, и потом обязательно вернуться. У меня так было, несколько таких примеров даже есть в моей жизни. Когда я начинал читать, потом понимал, что, ну, наверное, не мое, не по возрасту, а потом возвращался, и оказалось, что, ну, уже как бы созрел, и даже много интересных мыслей пришло в голову. И мы еще приглашаем участвовать в очень интересном поэтическом марафоне, который проводится по инициативе областных библиотек города Харькова. Ну, обласний марафон, який присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, ми ще не повинні забувати, що 2014 рік приходить проголошено роком Тараса Шевченка в Україні. І от саме така ініціатива пішла від наших трьох обласних бібліотек. З, але власне це не конкурс, зайв, зайвий раз треба наголосити, але що означає поетичний марафон. Тобто, це така своєрідна данина пам'яті Шевченкові, коли кожен охочий може. Висловити своє бачення, от саме ну чому поетичний, творче прочитання, поезія Шевченка. У чотирьох там ми визначилися чотирма номінаціями, може бути малюнок, може бути есе, може бути ну будь який і будь який інший, По поетично, так би мовити, при свята. Це може бути декоративно прикладне мистецтво, може бути фото. Я хочу подякувати так. вам за участь. Справа в тім, що наш час вичерпався. И попрощаться с глядачами до наступної встречи. Всего наилучшего. До свидания.